вкусно. Пойдет. Да, здесь ремонт произвели, реально наша стена. Да, чего какие. Было два, когда-то, видимо, упал. Я вот это не буду снимать. Ого. Вот это избушка.
Большая. Да. Блин, какие толстые. Все. Надо холодать. Ага. Вот она. Сейчас.
Чайничек Зависит. поставить надо. Да, надо чайник Ну, поставить. дрова сейчас И соберем. дрова ставишь, чтобы не сушились. И вот эти сухие, вот эту сухую вытащить, да. Две сухих. Опа. Ручка попала. Вкусно. Пойдет. Ты повар от Бога. Так прикольно есть кашу из кружки вилкой. Ну, это еще густо заварилось. Ну, потому что места не хватило для воды просто. Нет, нормально, пожиже маленько. Ну, у тебя сколько там? Две каши? Да? Одна. А у меня две. Поэтому, Утолкал, поэтому, да. утоптал. Тут даже вилка он стоит.
Все.